старухой, старик с простинкою и старуха с дуринкою. И был у них бык полосатый, и хвост у него был весь-весь лохматый. Кто будет басенки казать, тому хвостик чесать. А кто будет басеньки слухать? Ах вы, оно отселя! Любили у стариков собираться, да песни играть. Повесим на крюк, а приди зеленый покос, он ее и забери. Ушел старик на базар, а старуха осталась дома. И тут шел со службы солдат. Я
Приходил зеленый покос, забрал Саву.